Владимир, расскажите, пожалуйста, нам о результатах, которые вы получили в пользовании нашей системой Smart System с использованием прибора Smart Life. Вот бабушка у нас болела сильно, даже кушать не ходила. Это самое. Я ей накидал программ, там, и ковид, и бронхолегочные, и легкие, и это самое. Ну, все, что мог, там, часов на 6 накидал программ и повесил над головой. Я тогда вам рассказывал. Да. Вот. И через 5 часов она пошла кушать. Она на еду смотреть не могла. И пошла кушать. И оно на ней провисело неделю, и это самое, и кашель перестал, и все. Вот, это самое. Ну, а я себе папилломы, бессонница, ну, пока папилломы глухо, потому что не каждый день. Вот. Ну, 2 случая таких, что вот сразу помогло, понимаете, что я могу рассказать. А то все длительные суставы, это самое, я ставлю себе артроз, и, ну, когда он мне в руки попадает, я ставлю себе артроз, там, и папилломы. А папилломы это часов 6-7. А вы пользуетесь прибором всего-навсего, там сколько вы времени пользуетесь? Месяц? Пару месяцев? Нет, я ж его купил 22 ноября. Ну то Вот. И да, 2 месяца пользуетесь прибором. 22 ноября. Из них, считай, недели 2 у меня его не было. Вот. А сейчас днем жена, вот, тоже ей там бронхолегочные заставил, там всяких программ. А у меня ночью остается только там папилломы, и все, я дальше не успеваю. Ну, и давление ставлю. Прекрасно. Какой вы молодец, что вы пользуетесь всей семьей, и результат получает вся семья. И кроме этого вы приобрели еще один прибор, потому что одного мало, как вы поняли. Да, я первый уже оплатил, или поговорил с Халевским, и вчера оплатил второй. Прекрасно. Прекрасно. Вот, говорю, пришли мне хотя бы дня за 2, вышли. Что а то в прошлый раз тогда пока документы оформляли, так сейчас, говорю, все документы у вас есть мои, вышли хотя бы дня за 2. Ну, я вам скажу по папилломной Так что вирусу. Галя будет отправлять, пусть отправляет. Конечно, отправлять будет сегодня. Будет отправлять обязательно. Вот, Владимир, ну, понятно, что папиллома, она за 1 месяц не пройдет, потому что она у вас живет уже почти всю жизнь, ну, по крайней мере, полжизни точно живет. Ну, лет 40 точно.